Ну что ж, я всех приветствую, дорогие друзья, с вами GamerCraft TV. Ну и сегодня я покажу новый чит на Muscle Legends на телефон. Да, я все-таки нашел этот чит, конечно, он не самый лучший, не самый там такой классный, там, но хоть что-то, хоть какие-то функции есть. Да, там по сути автофарм есть, еще что-то такое. В общем-то мы, вы посмотрите как бы в самом видео, что там есть, чего там нету. Собственно говоря, давайте, кто хочет стать качком, то обязательно следуйте моим советам и что нужно делать, собственно. Итак, вы скачиваете Super VPN, это обязательно. Вы не сможете зайти на сайт, если вы не скачаете Super VPN, если вы с России. Если вы не с России, можете не париться. Если там с Германии, там, с Украины, можете не париться. Ну, даже если там какие-то есть проблемы, обязательно используйте VPN. Присоединяйтесь к Нидерландам, и все. Если вы не скачаете данное приложение, вы не сможете скачать читы. Поэтому нужно как бы меня послушать. Поэтому нужно меня послушать. Мы заходим, собственно, по ссылке в описании и открываем данную ссылку. По ней заходим. Вы попадаете на сайт Saloha Play. Но как видите, я не смог зайти. Вы спросите, почему? Ну, потому что у меня не включен VPN, логично. Давайте зайдем. Давайте сейчас обновлю Super VPN и подождем. Все, мы запускаем Super VPN. Нажимаем на эту галочку. И вы подключились к Нидерландам. Все. Ой, половину шага мы сделали. Заходим обратно на сайт. Не сюда. Не сюда. Это я что-то... Заходим на сайт. Вот сюда заходим. Все. Как видите, мы зашли. Вот. С VPN все работает. Как видите, рекламу можно скипать. Собственно, что делать дальше? Вот вы зашли, проводим вниз. Блок скрипта, кстати, тоже можете скачать, если хотите, он рабочий на телефоне. Скрипты на Blockfruits. Но нас сейчас не интересует Blockfruits. Нас интересует Fluxus Executor. Во-первых, Hydra не скачивайте на этом сайте, пока что, ну, он старый, там старая версия, пока не скачивайте. Скачивайте пока Fluxus Executor. Давайте скачаем. Так. Вот мы зашли. Скачиваем Fluxus. Так, да, подписывайтесь на мой канал, конечно же. Так, обязательно. Раз сюда и сюда нажимаете. То есть поставить колокольчик, подписаться, все дела, типа, ну, должны это понять. Нажимаете Get Link. Все, ждем. Попадаете на 6 часов, здесь мы тоже типа особо не паримся, ждем. Нажимайте пропустить рекламу.